Ой, поділіться, будь ласка, ви тільки що з нами таким результатом розповіли. Я впевнена, що це для багатьох, особливо хто спортом займається, буде корисно. Скажіть, як вас звати? звідки ви? Здравствуйте. Мене звати Михайло, я з города Харкова. Я по утрам делаю пробіжку, занимаюсь зарядкой, этим, спортом таким занимаюсь с утра. И заметил такую особенность. Вот с утра, если я, ну, до этого пью обычную воду, то ну, вода, грубо говоря, на пробежке, когда, когда ты занимаешься спортом, она просто как стоит в желудке, она не уходит, это мешает, она давит, и это неприятно. А потом я попробовал другую воду, биодоступную, с таким вот пакетиком э, Саше, которая меняет ее свойства, и она становится биодоступной сразу же попадает непосредственно в организм в каждой нашей клеточки нашего организма. То есть она не булька, я вас перебью. Да. И вот когда я ее выпиваю и иду на пробежку, то есть по времени то же самое время происходит, как я пил до этого обычную воду, то вода при этом не стоит в желудке, она просто уходит вот как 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 в песок уходит. Нету ее. А И вы это еще не сказали, Да, я Вы еще сказали, что если вы ограничиваете обычную воду, что то здесь из вы чувствуете. Да. И еще по поводу вот объема воды. Mm -hmm. Это было качество воды, а еще mm -hmm. у нас второй вопрос это по объему воды. Объем воды вот, ну, на, мой, на мой там вес при норме там 30-35 миллиграмм на килограмм веса это там порядка 3 литров. Вот если я в день начинаю пить полтора литра, ну день два-три то уже где-то, может быть, к третьему, четвертому я уже начинаю чувствовать, что у меня начинает болеть голова. Может начать повышаться давление, скачки эти. То есть организму не хватает, особенно после того, как он уже привык к этой норме, и если мы у него это забираем, то он начинает сбоить, то есть начинаются вот эти вот все явления. Поэтому пейте достаточное количество воды, в нужной форме для вашего организма, в биодоступной форме. И будет у вас все хорошо. Сто процентов. А где взять такую воду, пишите, мы вам расскажем.